Более 30 тысяч манифестантов вышли на улицы Мюнхена, протестуя против саммита Группы 7. Они недовольны чрезмерным давлением на мировую экономику и осуждают планы по созданию зоны свободной торговли между ЕС и США. Помимо общественного движения под названием «Отзовите G7», в протестах приняли участие политики от Зеленой и Левой партии Германии. Подробнее Дмитрий Николаев. Обычно очень тихий, Мюнхен гудит и звенит. Такое здесь можно увидеть разве что после победы местной Баварии в Лиге чемпионов или во время Октоберфеста. 34 тысячи человек бьют в барабаны, свистят, гремит откуда-то взявшийся на митинге оркестр. Власти не на шутку забеспокоились. Следить за порядком отрядили аж 17 тысяч полицейских. Впрочем, сдержанный Мюнхен даже возмущается, как-то интеллигентно. Столкновения удалось избежать, все прошло без погромов. Кто-то из участников беззаботно пускает мыльные пузыри. Но это только на время. Через минуту о шутках забыли. Главное, чем мы недовольны, что 7 стран, которые даже не являются самыми сильными государствами в мире, между собой договариваются, какой будет политика в будущем. И навязывают это другим странам, пытаются диктовать свою волю. На мюнхенской демонстрации флаги десятков организаций и общественных движений со всего мира. Традиционно так называемые антиглобалисты требуют бороться с бедностью, изменением климата, решать проблемы с экологией. Теперь, говорят организаторы, появились новые вызовы. Мировая экономика под чрезмерным давлением, европейцы теряют работу. А тут еще Евросоюз задумался о создании зоны свободной торговли с США. По словам местных фермеров, это для них нож прямо в сердце. В мире растет количество горячих точек. С большинством конфликтов 7 стран, претендующих на звание мировых лидеров, разобраться своими силами не в состоянии. Эта семерка сама выбирает, кого включать в свой состав, а кого нет. Это не демократический принцип, как в ООН, куда может вступить любой желающий. Об этом же твердят и некоторые лидеры семерки. Больше всего, конечно, вспоминают Россию. Говорят, ее очень не хватает. Я придерживаюсь того мнения, что не в наших интересах длительное время сохранять формат семерки. Это не конечный вариант. Пусть у нас и были причины сменить формат. С другой стороны, происходящее в мире показывает, что нам нужна Россия как конструктивный партнер для решения многих конфликтов. Это стало особенно ясно после того, как я посетил Ближний Восток. Как бы то ни было, мировой порядок нарушен. И именно поэтому Европа должна держаться вместе. Когда я думаю о гражданской войне в Сирии, когда я думаю о конфликте на Украине, откуда прямо сейчас, пока мы с вами разговариваем, поступают тревожные новости, я сожалею, что Россия сейчас не с нами. Саммит стартует в воскресенье. На повестке Украина, ИГИЛ, цены на нефть, скандалы в ФИФА. Все будет проходить в замке Эльмау в Баварских Альпах. Рядом знаменитый лыжный курорт Гармиш-Партенкирхен. Туда уже начали перебираться протестующие. Следующую акцию назначили на завтра. Гигантское объявление повесили на Мюнхенском вокзале. Дмитрий Николаев, Вести.